Всем привет и добро пожаловать на канал Бисероплетение с Римой. Сегодня сплетем колечко из бисера волна в технике крестик. Я буду использовать два цвета бисера 11 размера, синий и черный. Также вы можете использовать абсолютно любые, такие какие вам нравятся. Отрезаем 55 сантиметров лески. На один конец лески набираем одну синюю, две черные, одну синюю. Вторым пустым концом продеваем в синюю бисеринку крест-накрест. Складываем концы лески вместе и тянем данную бисеринку на середину лески. Затягиваем и получаем крестик. Делим концы лески на правый конец и на левый. На правой одна синяя, на левой две черные. Правым концом в крайнюю черную крест-накрест. На правой одна синяя, на левой одна черная, одна синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. На правой одна синяя, на левой две черные. Правым концом в крайнюю черную крест-накрест. На правой одна синяя, на левой одна черная, одна синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. На правой одна синяя, на левой две черные. Правым концом в крайнюю черную крест-накрест. На правой одна синяя, на левой одна черная, одна синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. На правой одна синяя, на левой две черные. Правым концом в крайнюю черную крест-накрест. На правой одна синяя, на левой одна черная, одна синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. На правой одна синяя, на левой две черные. Правым концом в крайнюю черную крест-накрест. На правой одна синяя, на левой одна черная, одна синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. На правой одна синяя, на левой две черные. Правым концом в крайнюю черную крест-накрест. На правой одна синяя, на левой одна черная, одна синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. На правой одна синяя, на левой две черные. Правым концом в крайнюю черную крест-накрест. На правой одна синяя, на левой одна черная, одна синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. На правой одна синяя, на левой две черные. Правым концом в крайнюю черную крест-накрест. На правой одна синяя, на левой одна черная, одна синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. На правой одна синяя, на левой две черные. Правым концом в крайнюю черную крест-накрест. Поворотный крестик. На левый конец лески набираем одну черную и две синие. Правым концом в крайнюю синюю крест-накрест. Нижний конец придерживаем пальцем, а на верхний
Набираем 2 черные и 1 синюю. Нижним концом лески, вторым, продеваем в синюю бисеринку крест-накрест. И затягиваем. После этого левый конец лески продеваем в ближайшую бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 черной бисеринке. Правым концом продеваем в бисеринку на левом, крест-накрест. Затягиваем. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правой 1 черная, на левой 1 синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 черной бисеринке. Правым концом в бисеринку на левом крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правой 1 черная, на левой 1 синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 черной бисеринке. Правым концом в бисеринку на левом. Крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правой 1 черная, на левой 1 синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 черной бисеринке. Правым концом в бисеринку на левом, крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правой 1 черная, на левой 1 синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 черной бисеринке. Правым концом в бисеринку на левом крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правой 1 черная, на левой 1 синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по 1 черной бисеринке. Правым концом в бисеринку на левом. Крест-накрест. Левый конец лески в бисеринку предыдущего ряда. На правой 1 черная, на левой 1 синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест.
Левый конец лески – бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной черной бисеринке. Правым концом бисеринку на левом, крест-накрест. Левый конец лески – бисеринку предыдущего ряда. На правый одна черная, на левый одна синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. Левый конец лески – бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной черной бисеринке. Правым концом в бисеринку на левом, крест-накрест. Левый конец лески – бисеринку предыдущего ряда. На правый – одна черная, на левый – одна синяя. Правым концом – в синюю бисеринку крест-накрест. Левый конец лески – в бисеринку предыдущего ряда. На каждый конец лески по одной черной бисеринке. Правым концом в бисеринку на левом, крест-накрест. Левый конец лески продеваем в последнюю бисеринку предыдущего ряда. На правой одна черная, на левой одна синяя. Правым концом в синюю бисеринку крест-накрест. Затягиваем и замыкаем ряд. На правый конец лески набираем одну черную бисеринку и опускаем вниз. Этим же концом лески продеваем по направлению справа налево черную бисеринку на второй стороне. Затягиваем и переворачиваем добавленной бисеринкой вниз. На один из концов лески набираем одну синюю бисеринку. Вторым пустым концом продеваем в эту бисеринку крест-накрест. И затягиваем. Правый конец лески продеваем в боковую синюю бисеринку на первой стороне. На правый конец лески набираем одну черную бисеринку и опускаем вниз. Этим же концом лески по направлению сверху вниз продеваем в черную выступающую бисеринку на второй стороне. Хорошо затягиваем, тянем за оба конца лески и завязываем на 2-3 узелка. И колечко из бисера волна готово.